Экипаж зенитной установки начинает готовиться к ночной охоте на российские дроны-камикадзе типа «Шахет» на закате. Боевое оружие установлено на борту грузового автомобиля. Говорят, их боевой товарищ еще ни разу не подводил. То есть он у вас в бригаде? Да, да, да. кракен. Это не дил, это Да, да, да. Это кракен у нас. Тут сборно, Кулибин, Кулибин, сроди узелок. Выезжаем на огневые позиции. Они меняются ежедневно. Все зависит от траектории российских беспилотников. Работа расчета зачастую ведется в поле под открытым небом. Очековать, что они будут, например, проходить по одному там самому маршруту. Это, глупо. Каждого дня есть аналитика, куда они пролетают, выбирают ділянки, где, где меньше можно засередить ПВО, мобильно-вогневые группы. Ну, есть, такие там долины, речки. Бойцы говорят, маршруты запуска российские войска определяют после полученных разведданных. Поэтому недооценивать противника нельзя. Украинская разведка не отстает. Только разместившись на огневых позициях, расчет получает информацию о пусках БПЛА с временно оккупированных территорий. Опа, хлопцы, надешла информация вид данных. данных вид нашей разведки. Так, є час пуску, є звідки, орієнтовно чекаємо. На... Це по нашему напрямку. Так, це по нашому напрямку. Запуск дронов, говорят военные, противник может осуществлять всего в 50 километрах от них. Скорость шахеда от 150 до 180 километров в час. Ребята говорят, что звук двигателя от подлетающего шахеда можно услышать уже на расстоянии 5 километров. Мы прислушиваемся, а экипаж готов к работе. Несмотря на полную темноту, экипаж следит за своей безопасностью. Говорят, на лиманском направлении россияне стали часто использовать ударные беспилотники «Молния». К цели они могут нести на борту даже противотанковую мину, пролетев при этом пару десятков километров. Это «Молния». Ворона на чуть ли не з підручних засобов. Очень много деталей есть, ніби зроблені дітьми в школе, просто на 3D-принтере. Сбить такой беспилотник непросто, но удается. На днях экипаж подбил барражирующий боеприпас зала. Работа есть каждый день, так как тут все чаще стали летать БПЛА типа «Шахет». Если їх раніше летіло там По два, по три через нашу зону відповідальності, то зараз їх може бути вісім-десять штук, і це от просто ну маленький кусочок фронту, який ми прикриваємо. І їх стало ну неймовірно, просто неймовірно багато. Ми вже запасаємося. над БК. Первая группа БПЛА противника прошла другим маршрутом, но дежурство не завершено. Зенитчики ждут новые данные от разведки. Евгений, заряжающий с зенитной установки, говорит, что в наряде он ни на минуту не покидает рабочее место. Данная погода для того, чтобы попасть по нему, вот какая, как вы оцениваете? По погода лучше вообще, чтобы безветренная была, тихая, спокойная. А так, в принципе, тепловизор видит, Когда летит, он... Ближе к полуночи в зоне ответственности экипажа появляется шахет. Расстояние до цели бойцы определяют акустически и по мере приближения дрона атакуют. После ночного дежурства у екіпажа всього несколько часов на сон. Затім, утра нова робота. Зараз з хлопцями їдемо на стартову, перезаряджаємось і вже буквально через декілька годин виїжджаємо працювати по наземним цілям. Якось так проходять наші будні. 24 на 7 в роботі. Стараємось працювати все заради перемоги. В прошлом месяце зенитчикам 115-й отдельной механизированной бригады удалось бить 4 беспилотника типа шахет. Кроме того, на их счету уничтожены баражирующие боеприпасы и дроны Камикадзе. Алена Грамова, Евгений Кармазин из Донецкой области для телеканала Фридом.